Здравствуйте, дорогие друзья! С вами печное дело семьи Бабиковых и я, Бабиков Евгений. Сегодня мы в Выборгском районе Ленинградской области. Здесь мы построили великолепный авторский камин с огромным открытым очагом. Прежде всего, нужно уделить внимание дому и месту, где мы провели данный объект. А после мой отец, Бабиков Сергей, основатель нашего печного дела, расскажет вам непосредственно о нашей работе. Это ведь просто какая-то альпийская сказка. Дом из настоящего кедра, бревна которого в некоторых местах достигают целого метра. А место-то какое красивое. На первой линии одного из самых чистых озер Ленинградской области. Несмотря на небольшую отдаленность от города, здесь отличная рыбалка. Поплавочной удочкой отлично ловится лещ, густера, ёрш. А на спиннинг прекрасно берет щука. Здравствуйте. Мы только что сейчас закончили строительство фундаментального сооружения камин с открытым очагом. Это долгий очень проект, развивался. Было очень много дискуссий по тому, как он должен выглядеть, этот камин, из чего состоять, как работать, какое его будет предназначение, чтобы соответствовало вот этому красивому виду из окон, этому мощному дому из таких красивых бревен. И в конце концов, буквально только что закончили строительство этого камина. Могу вам сказать, что этот камин с открытым очагом снабжен чугунной вставкой. Вот она находится, чугунная вставка. И она призвана сделать конвективное тепло, которое мы устроили при помощи воздушного зазора между чугунной вставкой и кирпичным коробом, шамотным коробом, который внутри камина. Вот находятся здесь решеточки, через которые тепло будет выходить наружу. Воздух будет заходить более холодный вот в эти воздушные щели. Камин имеет открытый очаг размером 1,30 м на метр. Облицован камин гранитом Браун Антик. Верхняя часть камина облицована сланцем, который покрыт специальным покрытием, чтобы придать ему фактуру. Надо отметить на отменную работу кузнеца нашего. Вот он сделал такие чудесные факела. Это он сам выковал в своей мастерской. Человек этот с большим стажем, сам художник, всю жизнь занимается художественной ковкой. Факела снабжены камнями, фонарями, так называемыми, из гималайской соли, где будет в дальнейшем сделана подсветка. Такая же соль идет под подиумом, тоже будет выполнена подсветка этого уровня подиума. И верх камина заканчивается тоже из гималайской соли. Там тоже будет сделана подсветка. Значит, регулируется топка камина, протопка камина регулируется шибером, который расположен в верхней части камина. Приводится в движение шибер тоже цепочкой, которую выполнил наш замечательный кузнец. Вот. Это цепочка, когда не нужно топить камин и когда на улице холодно, фиксируется на специальный штырь, который в стене. Значит, гранитный портал и подиум изготовлены нашими партнерами, с которыми мы уже долгое время сотрудничаем. Мы очень благодарны нашим партнерам за привлечение к такому объекту. И крайне рады, что нам удалось воплотить все наилучшие пожелания и партнеров, и заказчиков. С вами было печное дело семьи Бабиковых. Мы занимаемся семейным делом, а не бизнесом. Смотрите нас, оценивайте наши работы лайками и дизлайками, комментируйте их. Нам крайне важно знать ваше мнение. И, конечно же, мы будем очень рады построить любое печное сооружение для вас. До новых встреч, друзья!